Правильный способ обогрева важен не только для нашего комфорта и долговечности источника отопления, но это также бережет и окружающую среду. Камины «Рамотоп» создают неповторимую атмосферу настоящего пылающего огня и естественного тепла. Перед закладкой дров лучше оставить на дне слой пепла приблизительно 2-3 сантиметра. Вы получите высшую температуру и лучшие условия для розжига. Заполните камеру сначала крупными дровами, потом положите меньшие, разжигатель или бумагу и сверху щепки. Не забудьте перед розжигом полностью открыть подачу воздуха. Зажгите верхний разжигательный материал для оптимального разогрева системы. Чтобы поддержать огонь, оставьте на несколько первых минут дверцу слегка приоткрытой. Потом, во время стандартного режима горения, дверца всегда должна быть закрыта. Перед подкладыванием дров дождитесь, когда исчезнет пламя, а дно покрыто раскаленными углями. Для подкладывания дров приоткройте дверцу на несколько сантиметров и подождите приблизительно 10 секунд для выравнивания давления. Таким образом вы предотвратите попадание пепла и дыма в помещение. Старайтесь новые поленья укладывать к задней стенке. Камины снабжены системой обдува стекла. Соблюдение удаленности сохранит стекло максимально чистым для красивого горения. Не забудьте после каждого подкладывания дров поддержать горение достаточным притоком воздуха. Выполняйте рекомендацию по объему дров. Интенсивность огня легко регулируйте подачей воздуха. Наслаждайтесь красотой огня, теплом и комфортом с продуктами «Рамотоп».